І ще раз доброго ранку, і не лише тепер нашим телеглядачам, а ще й тим людям, які знаходяться на знімальному майданчику. Валерія Лютинська і Сергій Цивільов – це представники артисти ну, одного з найкращих театрів. Я зараз буду казати України Запорізького обласного театру молоді. Доброго вам ранку! Доброго. А, ранку. То, чого ви взагалі тут? Тому що я ну, тривалий час чекала, коли ж у театрі молоді нарешті відродять малу сцену, коли станеться свято для тих людей, які, ну, які можуть і хочуть отримувати від театру таке, от навіть інтимне спілкування, спілкування на, ну, на витягнуту руку, скажімо так, нарешті сталося, і тим більше, що сталося доволі цікаво. Останній палкий закоханий це вистава, ну прем'єрна вистава, яка Має порадувати, до речі, всіх просто сьогодні, 10 квітня, вона відбудеться у вас. А, і, ну, чого б не поговорити про хорошу виставу? Тим більше, що про неї мало чого відомо. Сергію, а, ваша роль у цій виставі? От яка вона? Ну а, а, моєго персонажа зовут Барні. Барні. Потом как-то выяснилось, что Барни – это близко к такому так понятию медвежонка какого-то. Я как бы посмотрел на себя и думаю, на медвежонка как-то я мало смотрю. Но не, не стали ничего менять. Ну, раз Барни – в Барни. Может, он по характеру такой медвежонок. Вот. Роль, персонаж – которого приходится там, пришлось э -э, играть в течение трех актов. Вот это, как вам сказать, и сложное, и несложное. Сложное в том отношении, что приходилось и режиссировать весь спектакль, и в том же время играть в этом спектакле. В этом только сложность Слож, э -э, сложности в создании, как сказать, образов Здесь меньше было ну, образ близкий, Це людина, яка прожила там, більшу частину свого життя. І раптом розуміє, що прожила не так, як хотіла. Раптом зрозуміла, що він, ну, ця людина, да, цей барні, не такий вже й щасливий, врешті-решт. Він а, не зробив жодної такої собі дурниці, яку б, а, як кажуть, ну, не можна було б онукам розповісти так і таке інше. Оцей образ, наскільки він вам близький, наскільки Ну, бо в Сергія Цивільова ідеальна репутація, і здається, що це просто ваш персонаж. Знаете, когда э, искали пьесу, я искал пьесу и нужно было действительно ее, э, чтобы она подходила к малой сцене, чтобы можно было действительно э, с небольшим количеством людей, и чтобы можно было ее так, ну, распроизносить, раз чтобы вот на микродвижениях можно было ее сыграть. Такая пьеса, вот, слава Богу, нашлась. И персонаж, главный герой, название, о котором как бы стоит последние пылки влюбленный. Ну, как вам сказать? Вот я себя спрашиваю, а действительно, вот насколько как бы, у меня сопряжение, у меня интерес к ней есть, очень большой интерес на воспроизведение его. А с другой стороны, думаю, вот кто он мне? Вы знаете, он мне как хороший друг. Вот, ну, вот хороший вот друг, который пришел тебе рассказал историю своей жизни, своей какой-то проблемы, своей какой-то. И э, сначала ты сочувствуешь, потом интересуешься, а потом начинаешь перенимать какой-то, может быть, опыт. Или согласие, или несогласие, там, скажем, решение друга в проблеме. На самом деле, э, вот это как история моего друга, которую мне хочется воспроизвести. Кто-то в будь-яком будет за друга дуже проживает. Валерію, а от у вас взагалі цікава історія виходить, тому що ваша героїня це героїня, яка ще мені здається років 40 тому була відтворена і в кінематографі Алісою Френдліх. І більше того, у вас не одна героїня. У вас дуже складний комплекс образів. Образів, які змінюють життя чоловіка, якби не було вашої героїні, він би може і не і не замислився. Він може б так і залишився спокійним щасливим чоловіком, який не думає про те, що він якось неправильно десь прожив. На вашу думку, наскільки вам вдалося донести? Ну, якщо бути абсолютно критично, наскільки вдалося донести? Ніколи не беруся оцінювати зроблене собою. насколько это повлияло, ну, что донести, донести э, э, влиять на, что именно, э, насколько я повлияла на роль главного персонажа, не насколько. Я актриса, а персонажи отдельно от меня, они не имеют ко мне никакого отношения. Не хотелось еще изменить, от Сергей, Сергей переживает, Сергей переживает за своего героя, как за своего друга. Нет. И э, актор же ж может, да, там, <свят> какие-то свои особистые переживания так или иначе выкладывать в роли. Может, но в данном случае это не относится ко мне. Ни одна из героинь Вам не, по не похожа на меня я – это я, это я, а они – это они. То есть, вообще нет совпадения? Абсолютно. Mm -hmm. а, Сергій, <laughs> поэтому, <laughs> поэтому... А, Мне просто кажется, что Сергей с вами не погоджается. Нет, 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 почему? Мне как раз нравится этот, этот ответ. Я слушаю просто Поэтому я не брала на себя такую смелость. Лично, как бы я, Валерия Лютинская повлияла на э, главного героя. Герои, по-моему, отдельно, они живут своей жизнью, а У нас жоден з тих трьох образів, які вам доводиться грати у цій виставі, останні палки закохані Ні один. Жоден взагалі не має камні ніякого відношення. І, ні, і ніколи не хотілося б опинитися в ситуації таких от головних героїв. А зачем? Не знаю, перевірити. <рес> у мене своя судьба, у мене своя життя. Дай Бог її прожити так, як там. Это... нужно, вот, а они пусть живут на сцене. Для этого и существует театр, для того чтобы, э, как бы, персонажи. Хочу поддержать Валерию в том смысле, что э, столько много проработав лет в театре, отдав как бы всю свою жизнь работе именно в театре, мы уже выступаем, наверное, просто уже как профессионалы вот как бы проявляя свой набранный опыт. И проработав в этом спектакле, мы еще обретаем опыт, как работать над такими персонажами, когда ты проживаешь просто чужую жизнь. Ну как бы, ну, ты отдаешь ему свою кровь, пот, на свои руки, глаза, сердцебиение, дыхание, ты все ему отдаешь для того, чтобы воспроизвести. Вот, э, я думаю, что Валерия тоже э, неравнодушна к тем проблемам, которые там э, случаются. Я думаю, что это подчеркивает только нашу человечность. То есть человечность не себя. На сцені не своих проблемах рассказывать, а о проблемах, які существуют в обществе, в людях, в как вообще. В репертуарі театру молоді останні палки закоханий. Йде у рубриці вистави для дорослих. Для наскільки дорослих людей це ця вистава підходить? Хто її зрозуміє найкраще? Дякую. Кому вже? За 30. <свят> За 40 я <как> головному главному герою, <свят> например. <свят> ну, наверное, потому что иначе проблемы, которые поднимаются там, они связаны с переживанием главного героя, а ему уже достаточно много лет, ну как, относительно, <свят> если сравнивать со школьниками. Конечно, школьникам там делать нечего. Не <свят> я так думаю, что спектакль может быть интересен, скажем, Молодым семейным парам. Для того, чтобы не, не, не пропустить певных ошибок, да, например? Ну, я думаю, что... Потому что все равно это касается семейных отношений каких-то. Не просто человека с человеком, мужчины с женщиной, но это еще касается семейных каких-то. и Люди просто из интереса пришедшие, там, скажем, сейчас вот мы открываем малую сцену, возрождаем м, такой... Де, <свеч> Такой же, ну, как бы, театральный жанр. Как бы. Mm -hmm. Есть большая, есть малая сцена. Я думаю, что люди придут на это. Дальше потом оценку они будут сами давать. Я слышал и оценки хорошие и среди молодых людей, которым 20 лет, которые не имеют еще опыта ни семейной жизни, ничего. Но они люди, которые имеют отношения в своей среде, с молодыми людьми или молодые люди с девушками тоже какие-то есть трения. Без проблем не бывает. Вот. А, но, то есть можно с интересом смотреть. Но мне кажется, что душевно воспринять могут люди, те, которые уже ну, хотя бы 10 лет прожили вместе. Это... и, и, конечно, театралом. Мы очень любим театралом. театрального Театральна который любит любить в театр. Ті, хто хочуть перевірити, наскільки вдало вийшла постановка останні палки закохані», Наскільки близькі ці образи і персонажі кожному з вас просто сьогодні, 10 квітня, о 18 годині у театрі молоді відбудеться прем'єра на малій сцені о 18.30. 18 Краще прийдіть в вісімнадцятій, бо на малу сцену не потрібно запізнюватися. Там вона дуже мала. І якщо ви запізнитися, то просто зруйнуєте все і враження, атмосферу відвести. На 18.30 в театрі молоді сьогодні на малій сцені. Останні полки закоханий. Приходьте мені щось підказує, що задоволення ви отримаєте. Принаймні, скажете, що були на прем'єрі відкриття малої сцени. Дякуємо за те, що завітали. І усього найкращого бажаємо і, і рухаємося. Далі а у нас попереду рубрика під назвою Корисні поради. І традиційно вже даємо їх разом із турагентством Корал Тревел.